Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Максим Жук. Я руководитель керамической мастерской, где мы делаем самые настоящие ярославские изразцы и майолику. Сейчас мы покажем весь процесс их производства. Экскурсию по нашему производству проведет Юлия. Вокруг происхождения слова «изразец» до сих пор идут споры. Иногда мы сравниваем изразец с пряником. Глина здесь отминается вручную в таких же вырезанных, изрезанных из дерева формах, как и для пряников. Отсюда и название. И сейчас, в наши дни, изразцы по-прежнему делаются вручную. Только формы вырезаются теперь не из дерева, а из гипса. И, как и раньше, мастер вручную вминает глину в форму. Глиняный изразец проходит много стадий производства. Сначала он сохнет прямо в форме, затем вынимается и отправляется в печь на первый обжиг. И только уже обожженный изразец поступает в художественный цех для росписи. В нашей мастерской мы делаем не только изразцы, но и майолику. Это тоже изделия из глины, панно, объемные фигуры. Только процесс производства немного отличается. Здесь также используются гипсовые формы, но в них заливается более жидкая глина, шликер. Затем майолика тоже требует обжига. Роспись по керамике – отдельное искусство. Мы расписываем свои изделия специальными глазурями, и уже расписанные изделия снова отправляются на обжиг. Сложность в том, что глазури под воздействием высоких температур радикально меняют цвет. Вы видите, как лев нежно-сиреневого цвета становится ярко-охристым, а бледно-зеленый фон – насыщенно изумрудным. Задача художника – знать свойства глазури, предвидеть эти цветовые изменения, своим особым зрением видеть, каким готовое изделие выйдет из печи. Конечно, у каждого художника свои секреты, составы, смеси. Несмотря на то, что фигуры из майолики отливаются в одинаковых формах, после росписи каждая приобретает свой характер, настроение. Каждая несет в себе индивидуальность мастера. Еще одно особое свойство глазури в том, что после обжига все изделия приобретают яркий глянцевый блеск. И такой многократный обжиг делает изразцы и майолику очень устойчивой к внешним воздействиям.
И как прежде мы можем поместить керамический изразец на фасад дома, на печь или камин, на кухонный фартук. Еще одна версия возникновения слова – изразец, образец, образ. В русской культуре изразец всегда нес свою определенную символику. За любым растительным орнаментом, мифическим животным или узором до сих пор стоит какой-то точный образ, символ, поэтому изразцы считались своего рода оберегами. Вы и сегодня можете выбрать для себя образ, который наиболее близок вам.